У Ингушетии есть что предложить крупным торговым сетям. Доказательства, да вот они вокруг нас. На выставке представлен широкий ассортимент продукции. Скоро ее посетит глава республики, ну а пока давайте осмотримся. Так, расскажите, что у вас здесь? У нас продукты пчеловодства. Есть мед, маточное молочко, прополис, перга. Такие продукты, которые являются не только питательными, но и лечебными. Мед на выставке представлен в большом ассортименте. Это не только сам мед, но и другие виды продукции из него. Цены приемлемые. Мы на рынке не первый день. У нас есть опыт продажи данной продукции. Наша продукция выставлена, продается в сети магазинов наших местных, в розничных торговых точках. Так что опыт есть. Товар здесь представлен как в простых стеклянных банках, так и в сувенирных упаковках. Относительно последних у главы республики возник вопрос о том, откуда закупается материал для деревянных бочонков и ящиков. Лескомбинат открылся, мужичок. Пусть линию ставит, и на это, и на то дешевле обойдется вам. Далее делегация переходит от сладких экспозиций к мясным. Абанхойцец Киев продукт занимается производством различных изделий из мяса. Это колбаса, сосиски, а также копченые продукты говядины, баранины, конины и курицы. Объем большой, в общем, ассортимент есть. Магнит такая серьезная сеть, как вы думаете, будете справляться с соглашением? Ну, потянем, думаю, потянем. На выставке также представлена мучная продукция – хлеб, сдоба. Такой товар в продуктовых магазинах раскупается на ура. Главное, чтобы он был свежим и вкусным. Уже после осмотра выставки глава Ингушетии и Руслан Исмаилов провели совещание, где более детально обсудили сотрудничество. Так, к концу года в республике будет работать 5 торговых точек «Магнита» в Сунже, Назране и Магасе. В ближайшие 3 года «Магнит» намерен открыть в Ингушетии более 40 магазинов формата «Вудома» и «Магнит Косметик». А в дальнейшем будет рассматриваться возможность открытия семейного гипермаркета. Количество форматное мы будем определять в зависимости от потребностей. Рынок мы сейчас изучаем, мы очень верим в Ингушетию, мы очень верим в перспективу. Регион для нас крайне важный и, конечно, мы внимательно работаем. Я вот лично вчера объезжал все наши локации, над которыми мы сейчас работаем. Мы их утверждали, понимая, что в дальнейшем вот эти отправные точки, которые мы откроем сейчас, в этом году, в начале следующего года, позволят нам еще более понимать специфику местного региона. «Магнит» – одна из ведущих розничных сетей по торговле продуктами питания в России, лидер по количеству магазинов. За счет открытия франшизы в Ингушетии до конца 2020 года в компании будет трудоустроено около 50 человек, а в течение ближайших 3 лет – более 300. Для экономики в первую очередь, конечно, ведь это налоги, это первое. Второе, для экономики это занятость населения нашего. Потому что у нас, вы понимаете, есть недостаток рабочих мест. И я подчеркивал на совещании, что у нас именно вот женская половина вот наших жителей, вот как раз для них это будет очень важно. Третье, это ведь направленность политики «Магнита» закупать местную продукцию. И вот подчеркнуто было опять его качество. Нам надо развивать вот этот средний малый бизнес. И они будут нам, и «Магнит» будет, если привлекать, они, вот как сегодня сказали, там вот ручная работа, там шоколада, да, небольшой объем. Они всего там делают 300, 300 там, по-моему, но небольшой. Но понимаете, это качественный продукт. Я думаю, что если получится, что реализовываться он будет, да, она говорит, а я больше могу. Если у нас есть продукция овощная, да, фруктовая, поэтому экономически для нас это очень важно. Ну и другая сторона еще. Другая сторона. Знаете, у нас, да и везде, где сеть «Магнит» предполагает культуру торговли. Это не менее важная вещь. То есть человек приходит, там все определено. Значит, какие продукции, там четко определены параметры. Он понимает, что там качество есть, срок годности проверяется, есть все нормативы в части обслуживания. Человек уже спокоен, он берет. И второе, ведь перечень даже в этом маленьком магазине, открывшемся, перечень категорий продуктов достаточно, понимаете, чтобы человек, вот женщина что сказала? Она говорит, вот говорит, хорошо, говорит, я здесь зашла,
прошла, все, что нужно, купила и пошла домой. Ей не надо с одного магазинчика, с одного рынка бежать на другой рынок, понимаете? А это дает магнит. Вот именно у них направлено у дома, для людей, для жителей. Закрепляя сказанное на бумаге, стороны подписали соглашение. Оно предусматривает информационное взаимодействие, в том числе проведение совместных совещаний, круглых столов и иных мероприятий. Планируется и продвижение ингушских товаров в магазинах сети. «Магнит» намерен стать привлекательным партнером для местных производителей, помогать поставщикам расти и развиваться не только в рамках региона, но и выводить их на федеральную географию. А это около 22 тысяч магазинов по всей стране. Если поставщики будут заинтересованы, если мы увидим, что есть потребность наших покупателей в других регионах на подобные товары, что в том числе включает в себя, безусловно, высочайшее качество производимой продукции. Мы сейчас видели с вами на стенде и мед, и мясные деликатесы, молоко. Будет потребность, мы готовы возить эти товары через наши распределительные центры, нашим автотранспортом в другие регионы продавать. Также в рамках соглашения будут благоустроены торговые объекты сети и прилегающие территории для комфортного проживания населения. В Ингушетии планируют обеспечить доступность магазинов для инвалидов и других маломобильных групп населения. Муслим Ганиев, Адам Далаков, Новости 24.